подкинула новых дровишек. Вы не смотрите, что так странно снимает камера? Это потому что она мокрым топиком протерта, там ничего сухого с собой нет. Удивительно, что даже и не живя где-то в ваших краях, нужен веский повод для того, чтобы вот так посидеть. А мне нравится. Угу. Эверест, жди меня. Ну, это я шучу, конечно. Хотя бы до базы дойти. Вот такой он колумбийский костер. В одинокого. Ни пикник, ни шашлыки. В этом и прелесть. Угу. А река течет, по дну катает камушки.